как зайка, сделай мне красиво. Ой, как пахнет все. Ой. Так, ну что, девочки, готовы? Готовы? Раз, два, три. Дорогие подписчики, сегодня у нас в гостях москвичка. Москвичка вот такая красивая, эффектная, смотрите, рыженькая, как я люблю. Зовут ее Дарья. Вот, Дарья, расскажи, сколько ты здесь прожила и как тебе тут живется. Пока ты будешь говорить, я буду кушать. Как обычно. Да, как обычно. Так, сколько я здесь живу? Я приехала 4 октября. Октября, да? Да, то есть, получается, 4-й месяц. Вот буквально на прошлой неделе я подала на визу, на продление визы. Это ты сколько здесь? Уже 3. 3 уже 4-й месяц пошел. 4-й месяц, да. Да. И как? Ой, мне очень нравится. Да? Я пока не скучаю по холодной Москве. Скажи, правда, Да. там слякоть, снег. Да, дождь идет каждый день, Да дождь. ты что, дождь? Ой. Там слякоти нет, там лед и дождь. Да? Каждый день мне звонят и каждый день говорят. Ну, что я хочу сказать, за 3 месяца, наверное, здесь у меня появились подруги близкие. Я бы, наверное, сказала, что, я не знаю, Бог их послал или кто. Прям мы очень сильно сдружились, 2 девочки. Откуда они? Одна с Еревана, она певица, вторая с Минска, с Белоруссии. То есть у нас такой интернационал, я бы сказала. Вот. Супер. Белорусские очень часто хорошие. Да, она здесь живет, вот как раз в Беларуси девочка живет 1,5 года здесь. Вторая, она приехала уже 2-й раз, то есть у нее контракт, она певица, работает с отелями. То есть вот мы как-то прям сдружились, и, наверное, за счет того, что вот как раз мы нашли друг друга, и мне здесь очень комфортно. То есть плохо, хорошо, в любом случае мы всегда вместе, мы друг другу помогаем, друг другу подсказываем, да. Ну и вообще, в принципе, наверное, на моем пути вот пока только хорошие люди, да, встречаются. Да. У меня много, кстати, знакомых, даже я когда начинаю там с подружками с Москвы разговаривать, когда ты успела столько себе обзавестись, столько друзей и подруг. Ну, тут наших, наверное, сколько тут наших женщин? 5, 6, 10, сколько? Мне кажется, больше. Больше? Дорогие подписчики, кто, допустим, живет в Хургаде, напишите нам, сколько тысяч людей наших живет тут. Ну, женщин, я имею в виду. Вот. Обрадуйте меня, как режиссера. Не-не, но мне не все подходят. Ну, расскажи какую-нибудь историю. Необычную историю? Ну да, ну. Какая история? Вот недавно история со мной приключилась, познакомилась с мужчиной на Фейсбуке. Да. Рассказывал, что достаточно обеспеченный менеджер, своя компания. Да. Вот. Договорились встретиться. Он должен был меня забрать отсюда из дома. И приключилась такая не очень приятная ситуация, когда он подъехал не туда, и он сразу стал агрессировать. Да? То есть это для меня был первый звоночек. Потом мы встретились с ним, поехали в ресторане, поужинали. И во время общения я поняла, что человек не совсем адекватный. И есть в Инстаграме группа, сейчас и в Телеграме, да, там, где, можно сказать, так проверяют хабиби. Я воспользовалась этой возможностью, потому что для меня было непонятно, почему человек сразу неадекватный. Да? Ну, и я написала админу этой группы, и было очень много отзывов. Причем на этого мужчину, на этого мужчину были отзывы такие, что он психопат, что он постоянно курит гашиш, что он избивал свою жену, которая сбежала от него. Ну, соответственно, человек был везде заблокирован и удален. То есть я не знаю, каким образом, но вот просто внутренне почувствовала, что человек... Интуиция. Интуиция, человек неадекватный. Но все остальное, в принципе, у меня много знакомых египтян, мужчин, да, и могу сказать, что адекватные, нормальные люди. Но в основном общаюсь с мужчинами, которые женаты, да, которым я помогаю, которые мне помогают, которые женаты на моих подругах, да, могу сказать, или на моих знакомых женщин. И, конечно, не все они неадекватные, но видимо, я не знаю, вот интуитивно это было сразу понятно, что человек неадекватен. То есть по поведению, по первому даже, то есть он изначально мы разговаривали, он говорит хорошо по-русски, весь такой хороший, прелестный, ну и просто в одну секунду ты приехал не туда, и ты сразу взорвался. Да.
Да, но единственное, что он сказал, что я типа голодный, поэтому у меня так получилось, да. Это понятно, потому что надо, чтобы ты же принял этот факт, пожалела же сразу на женскую жалость, на вот чувство вины, знаешь, чтобы... Ну, просто вот дополню, да, помимо того, что как бы произошло, потом в ресторане он начал, ему одно не нравилось, он официанта позвал, ему там что-то, второе, третье. То есть вот это все поведение, оно, мне кажется, вот дало какой-то звоночек. Да. Вот. Новые девушки, кто едет в Египет, будьте осторожны и доверяйте интуиции. И не спешите, потому что в Египте очень много семейных мужчин. Просто они более тихие, более скромные, более незаметные. Но их много, просто их не видно. Но если вы дождетесь, вы можете познакомиться и создать хорошие, прекрасные отношения. Да. Хорошо, что я сказала, правильно? Да. Да, но только они большая часть женатых на самом деле, как я понимаю. Да, ну понятно, потому что... Мусульманская страна. Ну да, ну а как? Некоторые там, допустим, берут наших женщин как вторых, вторая, третья. Но таких историй я не слышала. Нет, у меня нет таких знакомых, кто пошел бы. А я знаю, там жена с детьми в Каире, он сюда приезжает, она тут у него вторая, она говорит, я бы даже хотела быть третьей. Так хорошо, все, какая разница? То есть здесь есть. Сумасшедшая женщина. Ну, допустим, она детей не хочет рожать, у нее есть дети. Там с детками, он же по закону, они же могут иметь там 4, да? Он сюда приезжает и с ней. Потом уезжает в Каир и с женой. То есть все порядочно. Как прилично. Да. И как бы она по нему скучает, и жена по нему скучает, и мир, и благо, любовь. Все хорошо. Лишь бы всем хорошо было. Я так считаю, правда? Лишь бы было ты считаешь, что это здоровая женщина? Нет. Ты знаешь как? Я тебе так скажу. Я тебе скажу так, такой момент. Вот все, что существует в мире, оно имеет место быть. Просто подходит ли оно тебе и мне или не подходит. Вот, допустим, я-то вообще сложная в этом. Я потому что могу общаться только с людьми с моей энергией, мужчины. То есть у меня там вообще стандарты очень высокие, я поэтому не буду сейчас в это все погружаться. Вот. Но люди же разные есть, правильно? И вот если она не хочет там ему рожать, стирать трусики, носочки, она вот тут ждет его тут, там у него куча детей, тут он приезжает, у них любовь, морковь, вот они ходят по кафешкам, отдыхают туда-сюда, хватает, насыщается, он уезжает, она тоже отдыхает от него, там love story, смс, он поехал к детям, там ему постирают все, он снова вернется. Это просто я человек с чувством юмора. Я люблю... Точно. Дело в том, что я люблю преподносить все так весело, потому что у меня такое восприятие жизни. Но факт же остается фактом, так же много живут. Но это мы с тобой на такое бы не пошли, понимаешь? Нет. Вот, но это мы с тобой такие рыжие. Я с веснушками, а ты нет? Да. Тоже, да? О! Я вся в веснушках. Да ты что? Я думаю, почему ты мне так нравишься. Я люблю веснушки. Да. Я думаю, их замазывать, а я говорю, чем больше у меня веснушек, тем лучше. Да. Это так эротично, представляете? Это вообще просто. Все в веснушках, уже все тело в веснушках от солнца. Это вот нам не подходит. Но есть же женщины другие, правильно? Есть, конечно, да. Есть другие женщины. Ну давай, пей. Запивай. Такой чай вкусный. Даже зеленый. Слушай, а ты что, каждый день вот так пироги печешь, что ли? Да нет, прям. Пеку периодически. Или иду в гости, или ко мне в гости. Быстренько раз сделала, и все. Вообще. У нее тут комфорка. Сколько тут у тебя? 5 штук. 5 штук для одного человека. Сейчас я покажу. Я просто еще такой квартиры не видела. Серьезно, я сколько тут живу, я еще такой квартиры не видела. Вот, кстати, квартира мне досталась, так сказать, от моего очень хорошего друга, коллеги сейчас, египтянина, который мне просто заставил переехать в эту квартиру из Бритиша. Поэтому вот и Виктория побывала в моей новой квартире. Да, я вам покажу, только вы досмотрите видео до конца, я вам обязательно покажу эту квартиру. Это вообще просто. Я такое, клянусь, я не видела. А как это? Что это такое? Кумкват. Как это ест? Так? Так. Как апельсинка. Очень полезная, кстати. Да. Вкусно очень. И недорого сейчас стоит. Да? Вообще копейки.
Я ж не обращала внимания. А я просто в России любила это есть и здесь. И они очень полезны, особенно сейчас сезон всяких простуд, болезней и всего Что это у остального. тебя? Папайя, да? Папайя, дынька. Ёлки-палки, дынька. Понятно, какая у нас тут зима, смотрите. Угу. Ну, папайка, кстати, так себе. Но я до этого покупала очень вкусную на Дахаре. Она прям была спелая-спелая. А это еще такая, не знаю, вроде как бы папайю выбирать надо. Чем гнилее, тем вкуснее. Да. Сколько килограмм папайю? 40 или 25. Да? 25 фунтов килограмм. 25 фунтов, да. 25. А что готовишь вообще? Как вот... Ты я работаешь вообще, онлайн, да? Да, я работаю онлайн. Мое рабочее место здесь тоже. Вот тут, да? Шикарное. Да. Вот, работаю онлайн. Готовлю я практически все сама потому да? что я не люблю эти кафешки и все остальное, но я любитель поготовить вообще. Да? Да, у меня подружки мои очень любят ко мне ходить, потому что всегда накормленные. Ты что, да? Да, они говорят так, если я захочу очень сильно есть, я знаю, куда идти. Вот, ты поняла? Да, вот. Я люблю и готовить, и печь, и все. Да. А ты пиво пьешь что-то, да? Нет? А мы здесь как-то вот больше по вину. По вину? Да, красное вино. А где вы берете вино? В Дринкисе. Дринкис. Да? В Сухое? принципе, да, оно сухое. И что самое интересное, от него вообще не болит голова. Да? Это как Вообще. называется? Амар Хайям. Он везде, они во Да всех ты что, кафе, да? везде их Ты любишь продают. вино, да? Я не люблю вино, но просто здесь больше пить нечего. Нет, а ты знаешь, почему я спрашиваю? Пиво тоже пьем, но это по настроению. Ну, это так. Я что, ничего не пью. Я почему спрашиваю, если я вот тоже так вот напрошусь на обед или ужин, с чем я должна приехать? Я же прощупываю почву, Но понимаешь? если ты ничего не пьешь, то с соком. Соком? Но почему нет? Может, какой-то тогда, фрукты купить? Сейчас у нас сезон клубники, да? Да. Сезон клубники. Да, потому что я к алкоголю не очень хорошо отношусь, знаешь, вернее, плохо отношусь. Но, да, я буду туда приезжать с фруктами, хорошо? Хорошо. Вот. Нет, можно еще приехать с мясом, можно пожарить. У меня же есть барбекю. Да, где? На крыше. На крыше! Так давай организуем как-нибудь. Слушай, я с мясом не очень дружу. Тогда знаешь как? Я дружу с мясом. Да? У меня 15-летний стаж. Да? То есть, Я же смотри, замужем была, в своем доме жила, и Да. там я шашлычник со стажем. Да ты что? То есть хорошо, значит, ты мне скажешь, что купить, но и как его замариновать, я не думаю, что я смогу. Или ты мне скажешь? Это мы разберемся. То есть ты мне скажешь рецепт, я замариную и приеду с готовым тогда, хорошо? А ты будешь печь, а я буду снимать и вдохновлять тебя, правильно же, да? Жарить, да. Да? Будем жарить шашлык. Это же говядина, я так понимаю, правильно? Нет, курицу мы здесь курицу всегда готовим. Курицу? Да, Курицу она даже вкусная. видела шашлык готовый, да? Нет, свое все равно свое, есть да? свое. То есть, а что когда покупать? ты там готовишь. Я делаю для курицы самый простой маринад. Это курица, лук, лимон. Все, соль. Да? перчик. Какую часть покупать курицы? Я просто курицу беру целую. Целую? Целую курочку режешь на куски. Да? Всё. И там кто что любит. Кто-то любит крылышко съесть, кто-то любит грудку съесть. Ты имеешь в виду эту курицу, которую делают секир-башка? Угу. Нет, целую тушку. Я такое покупать не буду, где секир-башка. Мне надо уже купить готовые части. Да, без разницы. Можно окорочок, ножки Окорочки, купить, да? можно купить крылышки, если И любишь то, и то, крылышки. правда? И потом я тебе позвоню, мы Ножки, обмаринуем. все что угодно. Все мы так и сделаем. Все мы так и сделаем. Так, крышу мы покажем в следующий раз. Это будет крыша и барбекю. И как Вика делает маринад дома, Да, покажу. Вика, да. Ой, это... Вика будет делать маринад. Да, курицы. Да, Вика будет делать маринад, покупать вот это все. На самом деле Вика может приехать просто с курицей, маринуется, там полчаса достаточно. Да? Ладно, я приеду, легче мне, лучше куплю все. Мне легче купить. Можно, на самом деле, я покупала, когда сюда мы переехали. У меня жила подружка 1,5 месяца из Москвы, и мы покупали в Гомле стейки, прямо такие говяжьи стейки, очень вкусные получилось. Стейки в Гомле, да? Да, но они именно такими, даже не стейками, а медальонами. Супер. Кстати, в Каусере покупали, и они очень вкусный шашлык получился. Мы его мариновали просто в своем соусе. Куски, да, Да? Получается, да? Порезанные, да? Да, уже такой толщины, такого размера. Всё, я поняла. Просто на решетку. У меня решетка есть, мне тут уже... Да ты что? Да. Давай я куплю и то, хорошо? И мы приедем, и мы с тобой, это будет у нас на 2 дня. Бери сына. Да, я сына возьму на 2, он любит это делать. На 2 дня у нас будет еды. Так что ждите следующее Скоро. видео. Это будет примерно через дней 10, 2 недельки. Так что нормально, да?
Да, Ну. я свободна вроде. Это вечерком лучше, я так понимаю, да? Да, у меня, кстати, на крыше очень красивая иллюминация такая, можно даже показать. Мы всегда вечером жарим. Это что, да? Там, да, все вот это горит. Ты видела, как арка вот эта есть? Она вся горит. Я еще там гирлянды навешала, у меня там целая... У нее тут еще, кроме этой квартиры здоровенной, которую вы сейчас увидите, у нее еще крыша. Сразу вот так выходишь, ну это капец. Это просто, это оргазм. Это, ну вы не представляете, что это. Смотрите, елка вот. Не то, что я. Но надо было себе настроение новогоднее создать, поэтому купила елку. И покупаю все, думаю, сколько я здесь проживу. Думаю, ну ладно, у меня много друзей, если что, по наследству перейдет. Да. Это вот видите, у нас Новый год и тут. Ты что делала в Новый год? Я с друзьями отмечала Новый год и отдыхала, потому что был сложный год, и у нас же было 11 дней выходных, потому что я работаю по Москве, да. И они вот так прилетели, как будто бы их вообще не было, этих выходных. Мы гуляли, отдыхали, спали, весь график себе поменяла. Супер. Стала египетской женщиной ночной. Да? Ну, что сделаешь? А ничего не сделаешь, так получилось. Слушай, ну оранжевый цвет, я когда вот ехала сюда, я говорю: Дарья, пожалуйста, одень что-нибудь такое яркое. Тебе так классно будет в ярком. Смотрите, ну вот куколка же, правильно? Ну вообще. Ну давай, расскажи кусочек, как ты вот попала в Египет, расскажи. Как я попала в Египет? Я попала в Египет в 2000-х годах первый раз. Очень давно это было, да. Сейчас, кстати, это моя 20-й приезд. 20-й, да? В Хургаду. Да, 20-й. Он такой юбилейный у меня получился, да, с зимовкой. А почему я решила зимовать в прошлом году? Не в прошлом, наверное, уже теперь в позапрошлом году, в 23-м году. Мы с подружкой отдыхали в отеле. И когда летели обратно в аэропорту, она мне говорит: ты можешь со всеми договориться, иди договори, чтобы нам хорошие места достались. Ну, я подошла, разговариваю с египтянином, который нам оформлял документы, и попросила хорошие места, к нему подошел, на арабском разговаривала его коллега. И я такая говорю: я в следующий раз приеду, буду знать арабский язык, буду с вами по-арабски разговаривать. Он такой: вы знаете арабский? Я говорю: нет, но буду знать. Вот. И почему-то, и когда мы летели, я ей говорю: я хочу приехать на зимовку. Вот прям у меня вот такое четкое понимание, желание возникло, что я хочу приехать на зимовку в Хургаду. Почему Хургада, не знаю, хотя много раз были в Шарм-эль-Шейхе, но вот почему-то она мне ближе, Хургада, чем Шарм-эль-Шейх. Не знаю, по какой причине. Вот. Я приехала домой. Через неделю нашла себе преподавателя. Парень египтянин, учится и живет в Москве. И он мне преподавал арабский язык, но я поняла, что все, что я знаю, это совершенно другой арабский язык, это не египетский диалект, поэтому очень мало что понимают они, когда я говорю, и практически ничего не понимаю, что говорят они. То есть вот так, ну, какие-то моменты есть, просто кусочками можно поговорить, но это недостаточно. Вот, и, соответственно, наверное, с Нового года, как раз с января 2024 года я стала искать удаленную работу, не торопясь никуда, очень так размеренно, спокойно. Стала искать удаленную работу. И получается в апреле месяце я ее нашла. Да? То есть, да, у меня был период как раз подготовки переезда на зимовку, пока на зимовку, а там дальше посмотрим. Вот. Получается, я сюда прилетела 4 октября, то есть с апреля по октябрь, вот с мая, в мае я вышла на работу, то есть с мая по октябрь я, так сказать, обосновалась на новой работе удаленной, и теперь вот живу в Хургаде с удаленной работой, и все мне нравится. Ну, отлично. Сейчас много едут сюда и москвичи, и вот со всех стран, да? Москва, получается, утомляет. Приходит момент, да? Ой, у меня вообще была работа такая. Ну, вообще Москва – это всегда большие расстояния и очень долго добираться там до работы. То есть я в среднем до работы добиралась от 1,5 до 2 часов. То есть найти работу прям вот ты вышел и ты на работе – это очень-очень мало такой возможности. У меня была работа, когда 3 минуты я до работы ехала. Вот. Но когда ты хочешь
наверное, зарабатывать, расти, развиваться в профессии, да, соответственно, ты ищешь места получше. Поэтому вставать каждый день в 5:40 утра и приезжать домой в 8 вечера – это так себе удовольствие, да. Наверное, кто живет в Москве, меня поймет прекрасно, что такое добираться до работы, там, не знаю, час, полтора, два. Если ты едешь не на общественном транспорте, а на машине, то это всегда еще больше времени увеличивает. Мгм. Вот. Такая история моя приезда, так сказать, на зимовку. Вот такая кухня. Классная, большая кухня. Давай покажем камфорку, давай. Ну с этой стороны не видно. Вот она, Надо здоровенная. Представляешь? Плита, Как плита. работает духовка? Духовка работает так себе. Да? Я не знаю почему, но именно на вот этой плите, то есть в моей другой квартире была хорошая духовка, ничего не жарила, не палила. У них нет здесь функции уменьшить на минимум. Нету, ни на да? духовке, ни на Да ты что? комфорках. Я не знаю почему. Это очень неудобно. Ну да. Вот. Так себе. Так, ну давай, Дашенька, показывай нам свою квартирку. Давай. Вперед. Вперед. О! Так. Да. Мы идем в спальню. Спальню. Спальня. Спальня. Какая классная, светлая. Да, это если еще открыть окна. Спальня. Супер. Спальня. Здесь ванная комната. Ванная душевая комната. Да, Не знаю, да, как да, ее да. называть. Большая, классная. Смотри, вон душ. Видите, вон душ. Да, душ. Вот зеркальце. Тропический, обычный. Тропический, Кстати, обычный. я вообще люблю тропический. И я хочу сказать, что здесь очень хорошо идет вода. Да. Моя подружка пришла, она говорит, я так не кайфовала с дома, потому что здесь заходишь, закрываешь, как будто в сауне. Район Арабия, да? Да, район Арабия. Не знаю, так везде или не везде, здесь балкон. Да ты что? Ну давай показывай. Сделаем обзор квартирки. Да. Сделаем. Ой, Виновата. какой большой. Вот это да. Да. Тут можно фитнесом заниматься. Да. Сушилка. Так, вид из окна. Да, вид здесь так себе. Да, нормально. Единственное, что вот там видно горы, если Горы, по да? прямой, вон там, Ой, да. Но море не как видно. романтично. Идем дальше. Да. Можно не закрывать. Да, ходим Идем вместе. дальше, да. Идем Дальше мы возвращаемся в гостиную. в гостиную. Да. Дорогие друзья, вы просили обзор Кухня. квартиры. Да, ну кухня. Идем Кухню покажем мы газовую Тебя плиту. покорила она, да? Ну да, потому что у меня маленькая. Это же для семьи большой, да? Квартира трехкомнатная, да, получается, Да, 3+1, поэтому Пирог. я полагаю, что Яблочный. Ой, это не яблочный. Какой этот пирог? это клубника. Клубничный пирог. Да. Смотрите, какая плитка хорошенькая. Так, идем. Так, ну здесь Включай свет. спальня. Не надо, видно, Да, видно здесь хорошо. видно, да. Холодильник сюда переместила с гостиной, Переместила потому что мне не холодильник. Ой, нравится. такой большой холодильник тоже. Кстати, здесь такая интересная функция. Даже Супер. можно воду наливать, представляешь, холодную делать. Да. Обалдеть. Воду холодную, кстати, не полезно пить. Это для Да. почек плохо. Ты знаешь это? это? Не только для почек, это и для горла плохо. И потому для что- горла, да? Да. Идем дальше. Так, ну гостиную уже видели, наверное. Да, я да? фруктики покажу, смотрите. Ой. Папайя, дынька, клубничка, яблочко, мандаринка. Что это вот это, как называется? Кумкват. Ой, я его не запомнила. И финики, которые Финики. кушают здесь все. Говорят, очень полезно с утра 2-3 финика Ой, есть. а что ты ешь? Нет. Ну вот я тоже не ем, но всем говорю. Так, что здесь? Еще одна ванная комната. Боже мой, это что ты, сколько раз в неделю моешь полы? Я мою или каждый день, или максимум через день. Да ты что, так часто, да? Да, я часто. Да, и я дома мою часто, просто у меня же не потому такая что- квартира Ничего здоровенная. страшного, это зарядка. Зарядка, да? Да. Это третья спальня, Да. смотрите. Третья спальня. Везде есть, Это, кстати, это тот же это балкончик. тот же балкон, Ага. да, есть кондиционеры, есть эти. Супер. Еще там, кстати, они мне О, купили. смотри, это у тебя какое Да, здесь всё хорошенькое. грязненькое. Вроде протирали, Хорошенькое. кондиционер еще один купили, потому что нету здесь кондиционера. Да? Вот будут устанавливать. Ой. У меня хороший хозяин Хороший, да? квартиры. Побелка Да. такая интересная. Да. Пойдем Серенькая. Куда? На крышу? на крышу? Слушай, так это, знаешь что, давай елочку покажем. Давай крышу в следующий раз покажем. Ну, ты же квартиру показываешь, может, надо туда и крышу? Не, ну крышу в следующий раз. раз, чтобы они ждали. Смотрите, какая квартира классная. Дорогие друзья, Да, вот только сегодня заказ был, покажи Да, какую-нибудь щас. квартиру. можно свет побольше А ну, давай. включить. Давай. О,
А музыку мы с тобой еще хотели показать. Музыку? Давай музыку, за музыку, Да. давай. Сейчас мы все выключим. Здесь целая Смотри. Буги-буги. пати. Сейчас музыка, она будет еще Ёлка. переливаться. Да. Разные цвета. Можно танцевать под арабскую музыку. Ну что, будем прощаться, да? Да, будем прощаться. По поводу истории. Историй много. Рассказывать, наверное, чем больше здесь будешь жить, тем больше будет историй разных, интересных. Но пока все классно, я бы Вообще, так да. сказала. Через недельку встретимся еще, да? Да. С мясом приедем. С мясом. О, И с Маркусом. и с Маркусом, да, и будем на крыше. Да, будем показывать, как мы будем готовить барбекю. Так что присоединяйтесь к нам. Маринад. Потом будем жарить и показывать крышу. Вот так вот. Жизнь в Египте. Жизнь в Египте, да. Все. В Арабии. В Арабии, да. Да, район Арабия. В общем, всех обнимаем. До встречи, да? До встречи.